Здравствуйте, с вами Влад и новый авторский рассказ моего канала «Жизненные истории». Инна уже полгода не отходила от постели 14-летней дочери. Врачи делали все, что могли, но онкология – вещь непредсказуемая. Шанс есть, но и никто не может дать стопроцентной гарантии. Олеся держалась стойко, не жаловалась и даже наоборот – подбадривала маму. Улыбалась приходящим к ней врачам и одноклассникам, хотя, конечно, ей было очень страшно. До болезни она играла в баскетбол. Любила читать, участвовала в школьной самодеятельности, мечтала стать тренером, а сейчас могла только лежать и немного гулять в перерывах между процедурами и сном. Конечно, видеть эти перемены было невыносимо. А вдруг это последние месяцы, недели, дни? Вдруг осталось совсем мало времени? Инна ездила по врачам, записывалась на консультации, спрашивала, постоянно искала хоть какой-то выход. Инна Сергеевна, если у вас есть возможность, я бы посоветовала уехать на время в деревню. Свежий воздух и тишина еще никому не вредили. А вы сильно встревожены, нервничаете, а Олесе от этого совсем не легче. Предложила врач на одном из приемов. Инна зацепилась за эту идею как за спасительный круг, который может вытащить ее и дочь из моря отчаяния и боли. Сфотографировала, выставила на продажу свою квартиру. Начала искать дом в ближайших деревнях. Ездила, встречалась и выбирала. Первый месяц оказался неудачным, но однажды звезды совпали. Молодая пара осмотрела квартиру, пошепталась в прихожей, и через 2 дня было принято решение – берем. Из всех вариантов загородных домов самым привлекательным оказался небольшой деревянный особнячок с мансардой и флюгером на крыше в виде петушка. С одной стороны поле, с другой лес. За 15 минут можно доехать до берега реки. Просто сказка. Переезд занял чуть больше 2 недель. И вот Инна Сергеевна с Олесей пили чай на веранде, укутавшись в пледы, и любуясь видом на разноцветный осенний лес. «Как красиво! Мам, может, купим фотоаппарат? Я как наберусь сил, пойду туда фотографировать. Даже если это будет зимой, все равно красиво». «Давай», — ответила ей мама и отвернулась, чтобы скрыть слезы. «А фотографии распечатаем и повесим здесь, а то стены какие-то пустые». Когда дочь заснула, Инна бродила по дому из угла в угол. Ей не спалось. Мысли мешали успокоиться и не давали заснуть до раннего утра. Она зашла в темную гостиную, освещенную лунным светом, и резко вздрогнула. В окно глухо постучали, а за прозрачной занавеской ей почудилось привидение. «Это что еще такое?» — сказала она себе вслух, чтобы нарушить тишину и хоть немного прийти в себя. Инна подошла к окну и резко одернула тюль. Сердце бешено стучало. За окном на нее смотрела большая белая лошадь с развивающейся от ветра гривой и блестящими темными глазами. Она постояла, прижавшись широкой мордой к стеклу, дернула головой и пошла в сторону. Инна пригляделась. Увидела, что по полю вдалеке бродит целый табун пасущихся лошадей, а эта, видимо, отбилась и пришла к ним. От сердца отлегло. Чего только придумать не успела. Посмеялась она над собой, зашла в комнату дочери, прислушалась. Дышит. Успокоилась и тоже отправилась спать. День прошел в заботах. Варили компот, пекли пирог с малиной, а потом сидели вдвоем на креслах-качелях и наблюдали из окна закат. Виды здесь были действительно очень красивые. Уже спустились сумерки. Вдалеке, в деревне, зажглись несколько огоньков. «Ты слышишь?» – тревожно спросила Олеся. «Нет, что такое?» «Ну, прислушайся внимательнее». Действительно. Снизу послышался звонкий писк, переходящий в завывание. Что-то разглядеть из окна уже было невозможно.
Мать с дочерью спустились на первый этаж и вышли за дверь. Там, спрятавшись под гору досок, оставшихся тут от бывших хозяев, сидел какой-то черный скулящий зверек. «Что ни день, то приключение», — сказала Инна. «Тебя нам еще тут не хватало. Как бы нам его достать, а?» Зверек оказался черным щенком с большими белыми лапками и мордочкой. Он был очень напуган и голоден, но через полчаса все уже сидели вместе на деревянном полу на веранде. Малыш наелся и тихонько спал на коленях у Олеси, спрятавшись под куртку. «Мам, давай оставим его себе». «Не знаю, Олесь. Давай попробуем пристроить. А если уж совсем никак не получится, тогда оставим». В этот момент рядом с ними возникли две большие мужские ноги. «Ты-то откуда здесь взялся?» – подумала Инна, взглянув на гостя. «Вот это да!» – обрадовался Олеся. А мужчина стоял с пакетами в руках, не понимая, выставит его сразу или будет возможность остаться. «Пап, посмотри, кто у нас тут! Только что поймали!» Девочка очень обрадовалась неожиданному появлению отца, которого не видела уже 2 года. И не очень хотелось сказать, чтобы он убирался вон и больше к ним не приближался. Но, видя искреннюю радость дочери, сделать этого не смогла. Олеся провела его в дом, сама накрыла стол, налила чай и устроилась на диванчике, обхватив руками колени. «Как ты узнал, что мы здесь?» – стараясь быть вежливой, спросила Инна. Тамара Григорьевна подсказала. «А, ну да. Было бы странно, если бы мама тебе не рассказала. Она тебя до сих пор любит». Он привез несколько пакетов с подарками. Книжками, наборами для творчества, одеждой и баскетбольным мячом. Инне не терпелось отвести его в сторону и спросить, знает ли он о болезни дочери, пока не взболтнул чего лишнего. Но Олеся не выпускала его из вида. Они сидели в гостиной, смотрели старые фотографии, вспоминали смешные случаи из детства и обсуждали последние новости спорта. Только после 12 бывшие супруги остались вдвоем. «Ты зачем приехал?» «Ну как, с дочерью увидеться, с тобой». 2 года дела не было, а тут на тебе, отцовские чувства проснулись». «Да, мне стыдно было показаться. Я работу нашел, долги вернул. Ин, я лечиться начал, так что с прошлым покончено». «А что Олеська болеет, знаешь?» «Знаю. Может, я помочь чем-то смогу?» «Да если б мог, я бы тебя давно отыскала». Он остался на ночь в гостиной, а Инна поднялась на мансарду и полночи вспоминала события многолетней давности. Она вышла замуж рано, в 18, а через 5 лет после их с Андреем свадьбы подала на развод и уехала с дочерью к своей маме в другой город. Это не было каким-то спонтанным решением, нет. Она долго ждала. Просила его пойти лечиться, но он не хотел слышать и продолжал играть на деньги, пока не спустился до того, что начал продавать бытовую технику и драгоценности. В итоге накопил неподъемные долги, потерял работу, вынес из дома ценные вещи, клянчил деньги у всех знакомых. После очередного такого рейда, когда квартира снова лишилась некоторых приборов, а соседка встретила Инну в подъезде и попросила ее вернуть долг, взятый якобы для покупки подарка дочери, решение уйти было принято окончательно и бесповоротно. Конечно, он звонил, приезжал, просил вернуться, обещал все исправить, но доверие – вещь хрупкая. Как можно поверить человеку, который как безумный спускает все деньги в никуда, не может обеспечить семью, создает долги на пустом месте? Инна сначала любила его, потом жалела, а потом стала ненавидеть. И ненавидела до сих пор. Хотя сейчас, после случившегося с дочерью, это чувство потеряло значение. На следующий день Инна проспала до 10, а проснувшись, не нашла дома ни Андрея, ни Олеси, ни щенка. Они гуляли во дворе,
и она долго наблюдала за ними из окна кухни. «Мам, поедем к реке?» «А ты как себя чувствуешь?» «Хорошо. Мне очень-очень хочется поехать». Что делать? Пришлось соглашаться. Приготовив горячий чай в термосе и бутерброды, Инна отправилась к своей машине, но увидела, что остальные усаживаются в автомобиль Андрея. «Надо же, машину купил», — мелькнула мысль. А вчера она даже не подумала о том, как он сюда добрался. У реки действительно было хорошо. Песочный пляж тянулся на километр-другой вдоль воды. Люди сюда, судя по всему, приезжали редко, поэтому было чисто и даже как-то диковато. Олеся светилась от счастья. Играла со щенком, строила замок из камней и ракушек. Давно я ее такой не видела. А я тебя. День и вечер прошли хорошо, но вечером дочери резко стало плохо. Она побледнела, еле стояла на ногах. Пока Инна судорожно пыталась дозвониться до врача, Андрей мчался по трассе в город. Они просидели в больнице всю ночь, несмотря на просьбы сотрудников идти домой и дождаться утра. На следующий день врач все же отправил их всех отсыпаться, заверив, что ничего страшного не произошло, и пока рано делать какие-либо выводы. Наступили тяжелые месяцы борьбы за жизнь. Страшные месяцы, когда Инна вздрагивала от каждого звонка и просыпалась ночью в холодном поту от очередного кошмара. На фоне переживаний она стала больше общаться с Андреем, который навещал Олесю даже чаще ее. Они вместе закупались подарками, делали дочери маленькие сюрпризы, отвлекали ее и подбадривали. Как ни странно, но уверенность в бывшем муже стала постепенно рассеиваться. На смену ей пришло противоположное чувство, какой-то опоры, за которую Инна схватилась и держалась все крепче по мере того, как страх потерять дочь усиливался. В моменте было непонятно, становится ей лучше или хуже, предвестие это конца или надежда на будущее. В этом тревожном ожидании они перевезли дочь обратно домой. Старались проживать каждый день так, будто он последний и нужно им насладиться сполна. Смотрели вместе баскетбольные матчи, мыли Джека, который обрел имя и набрал за это время 10 килограмм веса. Пекли коржи для торта и высаживали первые цветы в клумбы. Как-то само по себе отступило ощущение конца, который вот-вот наступит. Оно просто забылось и все. В это время врачи все как один стали пророчить хорошие новости. Олеся повеселела, у нее появилось больше сил, отросли волосы, а осенью она уже планировала пойти в школу. Инна же вернуться на работу. Пока они вдвоем вернулись в свой домик у леса, где уже расцвели посаженные весной цветы, а по ночам с заднего двора снова слышался топот, и порой любопытная белая мордочка заглядывала в окно. «Мам, а ты скучаешь по папе?» – неожиданно завела разговор Олеся. «С чего бы это? А я скучаю». Он не появлялся уже 2 недели, но звонил регулярно. Инна отгоняла мысли и обходила эту тему стороной. Именно поэтому в последнее время стала реже звонить своей маме, которая при каждом разговоре спрашивала об Андрее. Она не знала о большей части приключений, которые ее дочери пришлось пережить с бывшим мужем. Может быть, поэтому продолжала интересоваться им даже спустя столько лет. И даже обрадовалась бы, узнав, что он вернулся в семью. «Я не знаю, как он живет, мам. Мне это совершенно безразлично. Нет, не спрашиваю. Но зачем мне это знать?» Приходилось повторять из раза в раз. А тут еще Олеська, с таким нетерпением ожидающая приезда отца. «Лучше бы он снова женился, но честное слово», — подумала она после очередного разговора. «Или нет?» — добавила,
посмеявшись над собой, и отправилась готовить ужин. Включила музыку, начала напевать себе под нос, чтобы избавиться от назойливых мыслей. «Мам, приехал!» – послышалось сверху. Быстрый топот ног по лестнице вниз. Побежала встречать. Действительно, из окна донесся шум машины. «Ой, да ты никак рада не меньше Алиськи!» Возникла мысль в голове и почему-то произнесенная маминым голосом. «Глупости, что ты выдумываешь?» – ответил более здравомыслящий голос Инны. Андрей приехал с цветами, тортом и большой банкой коричневой краски, который обещал покрасить домик Джека, им же построенный месяц тому назад. Пес радостно завилял хвостом и запрыгал, узнав хорошего знакомого. Инна выглянула в окно и не удержалась от улыбки, увидев сцену их встречи. Слишком искренне эти трое обрадовались друг другу, да и у нее самой настроение резко улучшилось. «Заходите, будем ужинать». «Мы идем», – весело отозвалась Олеся. До Инны долетел отрывок их разговора во дворе. «Ты только больше не уезжай, ладно? Не уедешь? Ну скажи, что останешься». «Останусь». «Честно-честно?» «Честно-честно. А мама-то что скажет на это?» «Маму я беру на себя». Если вам понравился рассказ, просьба поддержать меня кнопкой «Палец вверх». Для вас всего один клик, но для меня это очень важно. Спасибо.